Либо, да? Зачем оставлять вот так вот что чтобы другое? Что хочешь одну очикушку спрятать? Ну что ж, команды, вы можете готовиться к следующему конкурсу. А, да, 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 вверху микрофоны, набирайте команды. А сейчас за конкурс разница оценки. Максимум, максимум, максимум 6 баллов. Да. Итак, институт экономики. 6 баллов, так, ага, ага, 4. Я максимум 6. 4, 4, 5, 4. Давайте, давайте, давайте. би геннатами четыре четыре те четыре команда какая давай Дима Пишем, мы забиваем паузу. У нас все получается очень хорошо. Дальше давай. Все, да. Дима ты пауза. Итак, Дмитрий, пожалуйста, общий балл за два конкурса. За два сразу. Да. Да, да, да. да. Рядом. Тогда еще пауза. Итак. Неправильно. Ну, жди, давай. Иди. Подождите, я не буду шевелиться. Держал конкурс? Нет, все нормально. Институт экономики, 7,8. Десяток. Все 7,8. Еще раз, 7,8. и 8. и Вот ты, вот ты, да? 7. ,8. 8 ,7. И давай обнимемся от 9 и 5. Ну и ну, что ж, такие баллы за вопрос. Следующий конкурс у нас «Биатлон». Я думаю, он произойдет очень быстро. И команды я на сцену. Выстраивайте, все выстраивайте. Ну, давайте, давайте, команды. готовимся. «Биатлон». Чем заключается этот конкурс? Команды считают сейчас свои замечательные шутки. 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 Если вам, уважаемый жизнь, какая-то команда более-менее или две команды более-менее, вы говорите, пускай повторятся, и мы выбираем вторую неспешную команду, не смешную, как бы сказать, неспешные не назвали репетиции эти слова, которые будут решать, вы им даете 0.6 балла. Потом вторая команда 0.80 балла, и, соответственно, победитель театлона зарабатывает 1 балл. Итак, по три шутки. Первым задает, вот первым, как бы сказать, провозглашает свои шутки команда КВН «Вверх, вверх». Здравствуйте. Здравствуйте. Привет. Это первый вопрос. А, Нет, а ну давай, жди. Карлик-оптимист покупает одежду на вырост. уважаемые вы... <жены> зрители, <кор ex> да, если вам вот, смешно, давайте сменемся как эстетически. Ну, <кор ex> или вас на ну, давайте мы посмеемся. Ну, Откровенно. Откровенно, да. Потому ну. что они старались для вас. Спасибо большое. Давай, товарищ. Мальчик по прозвищу Барбарис. По мнению всех девушек класса классе со лучше всех парней. Ветеринарный юмор. Чтобы подойти к большому быку осеменителю, ветеринар обязан просто выглядеть как самая настоящая телка. А? а пятиклассник Никита боялся признаться своих чувствах к своей однокласснице, и чтобы она его не спалила, он целовался с пацанами. Бабушка с очень хорошей памятью. А наши враги тупые, думают, что враги это мы, а на самом деле враги это они. Я чувствую, как Танюшка лезет, где певушка!» <звы> Немножко нашей команде. Егор родился в Подгородье. Скоро я так и не доехала до роддома. <звы> <звы> в Китае на конкурсе двойников победили все. Две команды. Э, ребят, шли, две команды. Две команды. Вет, нет, и кормлецы, пожалуйста, по одной угу. шутке. Новости зоопарка. Активный ленивец согнался от внутреннего противоречия. <связывающие> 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 а самый опытный следователь на утро дообразив да самого себя, вспомнил, что было на корпоративе. Что-то вам это дало. Еще здесь жадные ребята собрались. Давайте, ребята, еще попробуем. Ребята, это КВН. Мальчик с фамилией Манту пол в бассейн, напугал целый раз. Балла. И сейчас две команды борются за 0,8 балла и за 1 балл промо. Итак, институт экономики. Подвешу... И, и, его... и, и, так, было. Подвешу сейчас, ребята, подвешу. Заболеть алкоголизмом можно лишь раз в жизни, а заниматься спортом и жениться можно несколько. Главное – стабильность. Еще. ЭКОНОМИКИ зарабатывает балла. Маша Аблокина, ты не зарабатываешь 0 целых реально сейчас сказать цифру за да, три конкурса? Реально. Вот <плодица> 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 это ты посчитать. Итак, давай, Дмитрий Институт экономики 8,6. Дмитрий Кисич. Давай, приближайся 10,5 Ну что, дорогой, друзья, это у нас три конкурса Следующий конкурс у нас замечательный Конкурс «Озвучка» Он давно был уже в наших стенах куда, В нашем аграрном коммунистическом университете И вот, наконец-то, он к нам пришел Все фильмы, которые будут командой озвучивать, Был, как сказать Создан режиссер Гайдай, всем известный режиссер, и все три фильма, которые команда озвучит, это его фильмы. И первую на озвучку я приглашаю команду. Команда ветеринарной медицины. Команда говорит вет. Обожаю ветеринарии. Команда Гарри Поттер и подземная спальня. А у нас заборок. Гарри, постой. Перед тем, как ты войдешь, я хочу тебя познакомить. Это горячая штучка МакГонагал. Знакомься, Гарри. Если бы ты только знал, малыш, что она вытворяет. Что? Расскажи мне, я не знала. Ну, вчера там гулял, ты бы видел, что она поила. Иди сделай нам чайку и проверь приставочки. Гулял. Альбус, альбус просыпайся, я знаю, ты тут. Альбус, у нас новенький, новенький, на колене Альбус, меня твои заклинания уже достали, это давно не смешно. А по-моему, забавно. Нет, малыш, ты многого еще не знаешь. хочу, что Гермиона, то лысый мужик. Что? Ой, все. Поделили наши трое, мы уходим все за бой. А как Держи, Карина, да. Спасибо, Северус, А больше не учиться. Молодец, Карина. Северус. сервис, у меня вопрос. Давай. Сервис, а бывало такое, что кто-то правда учился и сдал. Были такие, ну были у меня бухгандоуцы, молодцы ребята учились, да, ты знаешь, что с ними случилось? М -м -м, что? Сны, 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 снейд, вот, снейд, а? сны, сны. снейд, снейд, она говорит, — ты не поверишь, мы Гермионе говорили зелье превращения. Гарри, перепалочку палочку, как все было. Она говорит, — ты не поверишь, у Гермионы выросли усы. И она, твой под огня, зачем он мне послушает? Гермиона облысела, понимаешь? Мне в зелье попали с волосы сантехника, а пьян, как свинья. Я вижу, но ну, у нас проблемы поважнее. У нашего тролля сегодня день рождения. с днем рождения, дружок. Гарри, Альбуса умолили после тиски. У нас новый директор, если что, ты сантехник. А вот и она. Да. Присаживайтесь, прижаживайтесь, пожалуйста, удобненько. Бардюр, красавица или как-то так. Гарри, ты что творишь, что даже бороду сбрил ради этой встречи? Что ж ты делаешь? Ну, у тебя есть борода, и скажу тебе да. Спасибо. Это команда сборная Института экономики. А сейчас я покажу, в каком я вчера был. Опять вс можно? Можно. Включай. Вчера гитлером был. Это ты? Да, ты дальше смотри. Это вторник. Это моя любимая среда. Это буйный четверг. А это римская пятница. Да, для я говорю, выход, Игорь, это чересчур. Согласен. После 50 оттенков серого моя жена вообще с ума сошла. А самое интересное, она все это в Инстаграм оставляет. Действие происходит на студии звукозаписи рэпа. У Нагана к нему в гости идет гуф. Только тихо, тихо. Нагана сейчас записывает новый трек. Сейчас я завалю вам тут жесткую хитяру. Респект тем, кто с нами делятся чудесами. Мы из тех, кто изменит, хвалит на запах. Йоу. Да ты с ума сошел? Кто такой бред слушать будет? Ты заткнись. Ну, ты вообще как бы, ну, тут никто. На, вот сейчас, вот, на, учителя. Это же полный бред. Какими чудесами? Кому респект? Это мне говорит человек, который написал это сейчас. Айс, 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 бэнни, я буду тебя теперь... <плодисмент> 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 Вот это бред. Кому респект? Что мы взяли? За что тебе непонятно этот а? Респект тем, кто с нами делится чудесами, мы Массажи. От меня жена из-за этого ушла. Нас проклянут за такой рэп. Ну и отвали. Все, закрываем нашу лавочку и все. Не нужно закрывать, мужики, вам голову лечить надо. Малой, тебя кто вообще от толпа отвязал? Слушай, покупаем сладости к чаю и пишем рэп. Хорошо. Купите, что купите сладости? Сникерс, нац, киткат, нац, Нас. Нет, от него и жова. Микрорафаэлка. Да бог с тобой, какая еще микрорафаэлка? Блин, ну реально, ну че это микрорафаэлка? Твоя что ли? У -у -у -у. Спокойно. Держи микрорафаэлку в микрофантике. А я пошел. Блин, кто у вас голова отрезал? your Я, конечно, бор, но помогайте тоже уже. Давай. Раз. Два. Сколько там было? А? 77. фу. О, классные джинсики. шо, Левайс? Ммм, Левайс. супер, Ммм, сум, Левайс. Наша команда просит прощения за рекламу. все читают. Как замутить бабой в поезде? Я начну с середины. Что ты делаешь? Ты самая обращаешься. Я не знаю. Пока Богу помолись, а я пойду помою. Ага, горе заберу. Ага, да. Идиоты. Идиоты. Здравствуйте. Вы к кому? Идиоты. Что вы говорите? Идиоты. Вы можете сказать слово, кроме идиотов? Ладно, ладно. Скажи «идиоты». Идиоты. Красава. Вали сюда. Мне там мальчик нельзя. Ага, Виталий. А Виталий пришел. Раз, два, раз, два, раз. Вы думали, я на поезде приехал? Нет, я приехал на лошади. Посмотрите на мои ноги. Ну что ж, это четвертый конкурс сегодняшней игры. Максимально за конкурс озвучка 5 баллов. Уважаемые жюри, первый озвученный конкурс команда Куэт 2-5. 5, 4, 5, 5. ಎ